Капитальный ремонт моста через реку Уфу в Шакше начнется в следующем году. На эти цели предусмотрено около 2 миллиардов рублей. Из них более 1 миллиарда 700 миллионов выделят из федерального бюджета, сообщили в региональном Минтрансе. Проект уже разработан, получил положительное заключение. Следующий этап – проведение конкурса, на котором определят подрядчика для выполнения строительно-монтажных работ. Автомобильный мост в створе улицы Перспективной из поселка Шакша протяженностью 440 метров возведен 38 лет назад и давно нуждается в ремонте. После многочисленных обращений жителей в прошлом году на проезжей части обновили асфальт. Однако это было временное решение. В ходе капитального ремонта движение по мосту будет частично перекрываться, предупредили в ведомстве.